Здравствуйте. Это мое третье видео, посвященное авиационной теме на банкнотах, в котором я хотел бы рассказать о пионерах авиации, и показать две вещи из своей коллекции. Первая – это банкнота в 10 новых крузера Бразилии 1967 года. Точнее, если даже можно правильно и красиво назвать название страны, как здесь указано, Республики Соединенных Штатов Бразилии. Вот, достаточно известная банкнота. Я оставлю здесь информацию о всех выпусках по пику. Грубо их можно разделить на три. Первые – это до деноминации, собственно, в 10 тысяч крузера, которая печаталась American Banknote Company. А вторая – то же самое, но уже с этой надпечаткой по деноминации, когда зачеркнули 3 нуля и вместо 10 тысяч крузера стало 10 новых крузера. И третий вариант – это банкнота, которая у меня в руках, уже производство не American Banknote Company, а Thomas de la Rue, как видно, подписи и на обороте, и на лицевой стороне. Тогда не стеснялись, печатали и там, и там. Вот. Грубо можно говорить о том, что было 3 выпуска, если не брать во внимание количество этих серий и вариантов подписей. Всю информацию я оставлю, перечислять не буду. Вот, достаточно, повторюсь, достаточно известная, интересная банкнота. Вторая вещь, которую хотел показать, это сувенирная карточка, посвященная полету братьев Райт. Это вещь, которая изготовлена Бюро гравировки и печати США, Bureau of Engraving and Printing, то есть тем предприятием, которое выпускает американские доллары. Это плотный картон, металлография, то есть оборот чистый, но можно увидеть, допустим, не знаю, рельеф будет или виден или нет, который такой характерный для оборота картона, на котором печаталась металлография. Вот. Как известно, банкнот с изображением полета братьев Райт нет, приходится обходиться таким артефактом, но тем не менее он плюс-минус имеет отношение к денежным знакам, так как печатался, как я уже сказал, собственно, принтером американских долларов. Что такое вообще сувенирные карточки? Это отдельная тема собирательства в Штатах. Вещи, которые печатались либо Бюро гравировки и печати, либо остальными какими-то другими известными принтерами, банкнот в первую очередь, и марок тоже. И посвящены обычно они либо слетам коллекционеров, выставкам, каким-то знаменательным событиям и так далее, и так далее. Очень часто на них печатались прям с оригинальных клише какая-то сторона банкноты. Может быть, потом когда-нибудь покажу что-нибудь. Были истории, связанные с тем, что поначалу печатали... Вся эта тема началась в середине 60-х годов в Америке и, в принципе, плюс-минус успешно развивается до настоящего времени. Они выпускаются и тематически, повторюсь, каким-то событиям, так и просто как в данном случае. Это выпуск 2000 года. Вообще в Штатах есть сообщество коллекционеров сувенирных карточек, Souvenir Cards Collectors Society. Достаточно информативный сайт у них, где все видно, понятно, вплоть до того, сколько какой карточки было выпущено штук, сколько продано и так далее, и так далее. Вот. Да, и к каждой карточке либо на обороте, либо внизу, либо дополнительно. Вот так положу, чтобы самолет у нас, летательные аппараты были видны. Либо отдельно, как в данном случае, печаталась сопроводительная такого же, кстати, размера, 1 в 1 здесь. Такое сопроводительное письмо, которое объясняло, собственно, что перед вами. Я зачитывать, дублировать не буду. Можно посмотреть, почитать. Здесь прям указан конкретно номер
гравюру, с которой был напечатан, автор рисунка, автор гравировщик, кто гравировал рисунок, когда было нарисовано, когда было отгравировано. Ну и коротко описание, собственно, ситуации, события, чему посвящена сувенирная карточка. К этому больше возвращаться не будем, хотя отчасти буду рассказывать, собственно, о том же самом полете. Я не буду подробно, наверное, рассказывать ни о том, ни о другом событии, потому что это, наверное, будет не очень интересное, не очень информативное видео, потому что о каждом событии, о братьях Райт и Альберто Сантос-Дюмоне можно рассказывать, ну, там книги написаны, фильмы сняты и так далее. В двух словах просто скажу. Братья Уилбер и Орвилл Райт – американцы, за которыми в большинстве стран мира признается приоритет конструирования и постройки первого в мире самолета, способного к полету, а также, собственно, совершения первого управляемого полета на аппарате тяжелее воздуха с двигателем. Они совершили свой первый полет, ну и было сразу 4 в один день, вот на этом самолете, который назывался Flyer. 17 декабря 1903 года совершили, собственно, 4 полета подряд. Первый полет совершил Орвилл, он пролетел 36,5 метров за 12 секунд. И этот полет, вот, он был зарегистрирован вот на этой фотографии. Следующие 2 полета были длиной 52 и 60 метров, соответственно, по очереди совершенные Уилбером и Орвиллом. Четвертый полет совершил Уилбер, он находился в воздухе 59 секунд. После этого он совершил посадку не очень удачно, повредил раму переднего руля этого самолета. Братья впоследствии планировали отремонтировать и использовать его в дальнейшем, но на самом деле вот после этого этот летательный аппарат больше воздух ими не поднимался. Не смогли они его восстановить. Но справедливости ради надо сказать, что он сохранился, существует и в настоящее время представлен в музее авиации и космонавтики в Вашингтоне. Это, если коротко, то что можно сказать про братьев Райт. Что касается Альберто Сантос-Дюмона. Достаточно известная личность, очень известная личность в начале 20 века. Он родился и умер в Бразилии, однако большую часть взрослой жизни провел во Франции, где и осуществил все свои достижения в авиации. Построил, испытал первый практически пригодный управляемый воздушный шар. Летал на различных дирижаблях, строил их достаточно много. Но главным его достижением стал полет 23 октября 1906 года. Вот, собственно, на вот этом самом самолете 14 БИС. Кстати, видите, здесь как здорово, даже внизу рамки подписано название самолета. Так, все запечатлено досконально. И, собственно, он сам здесь представлен, не знаю, насколько это видно. И на самолете написана надпись, и зрители здесь внизу, и подпись с названием самолета. Ну, вообще, конечно, такие банкноты того времени приятно в руках держать. Видите, здесь такая металлография, но это единственный способ и степень защиты, кроме цветных вкраплений в бумагу. Водяного знака здесь нет. Вот такая классическая банкнота, классический способ изготовления. Вот, вернемся к этому полету. 23 октября 1906 года он поднял в воздух вот этот свой самолет 14 БИС и пролетел расстояние около 60 метров на высоте 2-3 метров. Полет происходил в присутствии множества свидетелей и был задокументирован и подтвержден французским аэроклубом. Это был первый в Европе документированный полет на аппарате тяжелее воздуха с двигателем, а также первый в мире наблюдаемый большим количеством людей полет самолета, взлетевшего при спокойной погоде с земли, с шасси и с использованием только собственного двигателя.
То есть для взлета и посадки этого самолета не использовались катапульты, сильный ветер, рельсы и иные приспособления, а также погодные факторы. Почему это важно? Потому что братья Райт могли совершать вот на своем первом флайере, могли совершать полеты только... Он не мог самостоятельно взлетать. И ему нужен был для взлета сильный встречный ветер, а также рельсы для запуска. Я нашел фотографию, покажу тоже, где изображены эти рельсы. И, собственно, весь 4-й полет флайера первого. Потом был 2-й, 3-й флайер и так далее. Но это уже за рамками нашей истории. Вот, поэтому, например, в Бразилии до сих пор Сантос-Дюмона считают изобретателем самолета. Официально в стране он считается изобретателем, а не братья Райт. Ну, хотя в большинстве стран мира это не так. Вот. Что еще можно отметить из интересного? В своих первых видео я рассказывал о Степану Сидариусе, литовском летчике. Так вот, он, что интересно, работал в фирме, начинал. Одно из первых его мест работы была работа на братьев Райт, что, несомненно, наверное, повлияло на его увлечение авиацией и, собственно, в том полете Литуаники, о котором я снимал свое первое видео. А Сантос-Дюмон использовал вот эти вот коробчатые наработки Лоуренса Харгрейва, который на австралийских $20 представлен, и который экспериментировал с коробчатыми воздушными змеями. Вот он и его наработки использовал вот в своем 14 БИС. Вот у пионеров авиации все взаимосвязано. Все держалось на энтузиастах, на людях, которые целиком и полностью себя этому посвящали, своему увлечению, и благодаря которому мы сейчас летаем на самолетах. Спасибо большое за ваше внимание. Увидимся. It was as recently as December 17, 1903, that Wilbur and Orville Wright made man's first sustained flights in an engine-driven airplane at Kitty Hawk, North Carolina, in the United States. Alberto Santos Dumont, on September 13, 1909, the Brazilian pioneer airman, made the first airplane flight in all Europe.